Заехали тут в такую штучку, Ой, какая лестница-то, лестница-то какая. Решили просто посмотреть. Не сюда? Ой, как хорошо, когда не знаешь, куда ехать, да? Мой солнышко, красота. Тишина, почти тишина. А вон бережочек какой-то. Такое вот у них здание. Здесь еще одно. Это ресторан. Что, Сереж, там написано? Ресторан был, а вообще это зона отдыха, да? Нептун? Нептун, да, по-моему, ты говорил? Смотрите, пробивается сентябрь месяц. Красота. Одуванчики, обалдеть. Беседочки. Сережа говорит, раньше это был Нептун, назывался, сейчас вроде переименовали. Смотрите, какая шикарная лестница. Повернись, Сереж. Пойдем. Пойдем, куда идем мы с Пятачком. Такие ступеньки массивные. Буши. Фуры ходят. Усадьба называется. Все, пока едем дальше. Куда-то подъезжаем, вон какая сосенка большая. Видно. Все. И Что? дальше как? Ножками? Нет, Что нет? я не готова ножками идти. Пошли посмотрим. И домой поем? Да. Приехали на рыбалку. Машину оставили вон за тем бугорочком с мусором. Идем. Куда идем, не знаю. Сережа, мы куда идем? Ну ладно. А, там водоем уже. Сейчас куда-нибудь перейдем, короче. Смотрите, какой цветочек маленький. Хорошенький такой. Все жить хотят. Смотрите, еще одуванчики. Сейчас я вам еще что-то покажу. Смотрите. Давай тут. Как весной, как весной. Боже мой. Классно как. Слушай, а может мы во времени потерялись? Не наступай! Зараза такая. Посмотрите. Боже, какая красота. Точно сейчас весна? Ой, точно осень? Может, все-таки весна? Может, зима это пролетела? Мы не успели глазом моргнуть, а? Не, блядь. Точно осень. Ну все, мы на месте, да, Сережа? На следующий год надо другие мангалы. Ну да. Но тут одноразовые. Жестяночка тоненькая. Тут здесь немножко разобрала.
Сейчас иду. Спички для розжига. Угу. Идеально. Разжигаем мангальчики. Разжигаем, разжигаем. Я говорю, разжигаем. Из-за тебя второго не видно мангала. Фига себе. А если спросят, почему у нас два мангала? А? Почему у нас два мангала? Потому что у нас две решетки. И нас двое. Потому что у нас еще будут овощи на мангальчике. Ну, покажем. Ребятишки с нами не захотели поехать. Да, Сереж? Решили по своим делам убежать. А мы решили отдохнуть. Слышите звук воды? Просто кайф. Прям сижу и наслаждаюсь. Папа, не засняла тот момент, когда Серега только удочку закинул, сразу окуня вытащил. Первый раз закинул и сразу же вытащил окуня. Мужичок ходит уже с утра с самого, вообще ничего не поймал. Сережа, он опять ложится, опять играет. Нет. Сейчас опять всплыл. Ну, вчера, тем более, такая херовая была сегодня. Сережа удочку закидывает. Окунька уже поймали, да, я уже говорила. Жарим грибочки, баклажанчики, шашлычок.
Что-то пришло. Ой, надо снимать уже. Вкуснотища и красотища. Шикарно. Сереж, что тоже надо выкладывать?